Доброго дня! Цього року в нашому місті в роботі органів місцевого самоврядування відбулись кардинальні зміни. Це кадрові зміни, зміни в комунальній, соціальній сфері. Та сьогодні ми поговоримо про зміни у відділах і управліннях виконавчого комітету Ізюмської міської ради. Адже ізюмчани повинні про це знати. Так, навесні цього року рішенням сесії Ізюмської міської ради. Першим в нашому місті було створено футбольний клуб Крем'янець. Про деталі створення клубу, принципи його роботи та значення його існування для нашого міста нам розповість директор Ігор Моїсейович Шполяцький. Ігор Моїсейович, розкажіть, будь ласка, історію створення футбольного клубу і кому належить ця ідея? Ну, ідея створення клубу футбольного в місті Ізюма. Вже вітала в воздухі давним-давно. Но в 2016 году, в апреле месяце, по инициативе нашего мэра Марченко Валерия Витальевича и руководства города было принято решение о создании бюджетной установы футбольный клуб «Кремянец». Идея эта принадлежит нашему городскому главе. Решением сессии большинство депутатов проголосовали за создание этого футбольного клуба. Задача стояла, начало сезона было 14 мая, у нас оставалось очень мало времени. Мы собрали команду из своих местных воспитанников, потому что задача стоит, в команде должны играть только местные ребята. И 14 мая мы уже играли первый тур на нашем стадионе с командой города Комсомольска. В команде собраны в основном все местные ребята, воспитанники нашей детской спортивной школы. Поэтому... Сначала мы столкнулись с трудностями, потому что эти ребята нигде еще не играли на более серьезном уровне, поэтому, в принципе, это школьники. Ребята, у нас самая молодая команда, это ребята до 20 лет. Поэтому мы столкнулись с проблемами, потому что и мы сборы не проходили учебно-тренировочные. Но потихоньку-потихоньку после первого круга мы более-менее начали уже и выигрывать, и показывать более-менее зрелые. Как-то yeah. можно сказать, что 14 травня це був это был официальный дебют? Да, это был дебют нашей команды «Кременец» в чемпионате Харьковской области среди аматорских команд первой. С каким рахунком? Ну, мы проиграли 0-2, но, в принципе болельщики остались как бы довольны, потому что для болельщиков, в принципе, на данный момент это было просто участие нашей команды в чемпионате, потому что наш изюмский болельщик, футбольный особенно, соскучился за футбольной командой местной, которая уже не была на протяжении там, почти 20 лет. Расскажите, пожалуйста, про джерела финансирования клубу и какие его речный бюджет? Э, ну, клуб в основном финансируется с бюджета, городского бюджета. Ну и также нам помогают спонсоры, спонсоры, очень сильно нам помогли спонсоры. Я им за это благодарен. Я хочу, если можно, перечислить их не фамилии. Это ЧП Жарков, Горбатенко Сергей Викторович, фирма Олимп, магазин Эксперт, Динамо, это Олег Борисович Бондарев, Абрамов Алексей ЧП, Ева Валерий Петрович, Изимский свежемясо, директор несводов, мебельный магазин Свон, бескаравайный Виктор и развлекательный центр Марс. Благодаря этим, ну как можно их назвать, даже фанатиками футбола, они очень сильно в данный момент поддержали футбольный клуб. Я им за это благодарен. Ну и все ж таки, какие речные бюджет клубу? Ну, речный бюджет 220 тысяч. Выстачая таких коштей? Ну, на данный момент выстачая. Мы благодарны за эти кошки, которые нам местный бюджет выделил. Ну, естественно, если мы будем развиваться, то, конечно, надо будет немножко и больше финансирования. Но это еще в будущем. На данный момент нам это, этих денег вполне хватило. Они еще и остались. Мы их планируем, очень тщательно планируем. Никуда лишняя копейка у нас не уходит. А как справа с инвентарем, обладанием, одягом для спортсменов? Я благодарен местной власти за то, что мы в Водиме это все приобрели. Команда экипирована, два комплекта формы, достаточно мечей, То, що нам треба на даний момент, у нас все є. Створення першого в місті Ізюм футбольного клубу призвело до багатьох змін. Наприклад, стадіон Локомотив, вже стадіон Крем'ян його передали. Підпорядкування вашому клубу. Розкажіть детальніше про це і можливо якісь ще зміни. Ну, стадіон Локомотив це ще названня, коли у нас. работал тепловозоремонтный завод, это старый стадион, он принадлежал этому заводу, но уже много лет он был, принадлежал управлению нашему изюмскому молоде и спорту. Но на очередной сессии этот стадион передали, я тоже благодарен за это решение, передали футбольному клубу «Кремянец». Теперь этот стадион называется «Кремянец». Мы его будем потихоньку приводить порядок, потому что нам надо и раздевалки провести, и душевые. То есть он ну, немного он запущен в этом плане, потому что внезапно так получилась эта ситуация с чемпионатом. Поэтому мы еще были не готовы. Сейчас мы потихоньку начинаем его реставрировать, приводим порядок, на это выделяются деньги. Спасибо за это. Я думаю, что за зиму на следующий год, на следующий сезон, у нас будет один из лучших стадионов в нашем чемпионате. Поэтому... А то, что змины, змины это болельщики очень сильно благодарны, потому что мы им праздник делаем каждую субботу. за это... У нас самая большая явка, кстати, чемпионате по статистике чемпионата Харьковской области. Но это благодаря нашим болельщикам, которые даже когда мы неудачно выступаем, они приходят и нас поддерживают. Опять же, я за это им очень сильно благодарен. А видите сегодня наличие футбольный клуб в Ухованте, в обслуживающего персонала, тренеров? Выхованцы в основном наши. У нас в городе, если вы знаете, работает спортивная школа. Она работает, в принципе, продуктивно. То есть у нас есть задел на наших игроков, на будущее. Поэтому, как говорится, никому со стороны мы превышать не собираемся. У нас есть свои нормальные воспитанники. Сейчас в команде где-то где обойма такая, 18-22 человека. Тренер наш местный. Это ну, знаменитый наш детский тренер, недавний Вячеслав Владимирович, опытный тренер, поэтому мы ему доверяем, и он, как бы, как говорится, с нуля сейчас команда, в принципе, в конце уже неплохо заиграла, это благодаря тоже его как бы, тренерскому таланту. Поэтому я надеюсь, что на следующий год, мы, если мы нормально проведем учебно-тренировочный сбор, то совсем будут другие результаты. В этом году мы, честно говоря, с 16 команд мы заняли 14 место. Но, честно скажу, половину игры мы проиграли, может быть, сами по своей вине, по своей неопытности. Какую-то часть игры мы проиграли благодаря судейству. Ну, как бы, честно говоря, мы в этом году мы довольны результатом, потому что как бы с нуля команда создалась. Поэтому, не знаю, как руководство, но города, но руководство клуба как бы на данный момент довольно. Вы, как директор клуба, как подальше мы футбольный клуб? Значит, э, приоритетом нашего клуба на следующий сезон, на следующие года, значит, это первое – это участие нашей команды в чемпионате области. Мы сейчас участвуем в чемпионате области первой лиги. Ну, естественно, наша как бы цель, мечта попасть в обойму сильнейших команд области – это высшая лига, это первое. Для этого мы будем буквально, вот мы сейчас две игры Кубка отыграем, заканчиваем в октябре, и где-то с ноября месяца мы уже начинаем планомерно готовиться к следующему сезону. Это первое. Второе, это ветеранское движение. У нас в городе много ветеранов, которые, ну как говорится, грубо говоря, не запущены в том плане, что они нигде не, не участвовали в каких турнирах, ни в каких чемпионатах. На следующий год мы будем готовить эту команду и заявлять ее в чемпионат области среди ветеранов. Ну и третий приоритет – это детский футбол. Если у нас не будет детского футбола, то, естественно, будущее нашей команды оно будет равняться нулю. Поэтому будем обращать внимание на детские команды, будем для них организовывать турниры, чемпионаты области, республиканские турниры. Ну и, естественно, будем эти команды экипировать, помогать им экипироваться и отправлять их на соревнования, чтобы достойно росла у нас смена для нашего клуба «Кременец». А какая вековая категория выхованцев клуба? Я вам скажу, значит, самый молодой у нас 17 лет, это Женя Дума, 99 -го года. Э -э, таких игроков у нас больше 80%, до 22-23 лет. Ну, один у нас есть старожил, ветеран, как говорится, Слава Кульбицкий, он 82-го года. То есть, это опытный игрок, мы его пригласили, наш Изюмский, поэтому молодёжи с ним попроще, он и подскажет, то есть ну ветераны с ветеранами. Поэтому у нас самая по статистике самая молодая команда області, в Харьковской области в чемпионате Харьковской области. Я правильно вас зрозуміла, ви казали, що будете ставити акцент на дитячий футбол, щоб буде да. тоді набиратися вихованці молодшого віку. Ну, выхованцы будут те, которые будут выпускаться с, этого, этой, это, это самое, с этой школы, с этих групп. Они будут переходить сразу, ну, достойные ребята, естественно, будут переходить в нашу взрослую команду. А сейчас мы начнем, естественно, начнем с малых возрастов, там, ребят, 5-6 класса, то есть, вот такая вот программа у нас. Это будут наймолодшие, 5-6 класс. Да, это самые маленькие будут у нас на данный момент. Но у нас есть еще группа подготовки, это, самое, это ребята 10-11 класс. Это естественно, эта команда у нас уже тренируется, и они тренируются иногда даже со взрослой командой. А набираться будут ребята, там, даже уже 4 класс, поэтому вся ставка должна, ну и руководство нам поставило такую задачу, все игроки должны быть местными. Все, других не должно быть. То есть, ну, не, не. и, и, и выше еще сказано, Скажите, какое значение вообще створення футбольного клуба имеет и для нашего места, и для спортсменов? Вы понимаете, все мы понимаем, жизнь сейчас не очень такая у нас легкая, да? А вот это вот, как говорится, маленькая искорка в нашем городе – это футбольный клуб. Вот люди даже приходят на стадион, они довольны тем, что, ну, человек целую неделю там работает, там, занят какими-то, там, профессиональными своими делами, а в субботу у него появляется такая душа, она как футбол, и тем более играет местная команда. Я думаю, это, это первое. Второе, популяризация футбола в городе среди, среди молодежи, юношей, потому что ну, немножко это дело в, наш, в нашем городе запущено. Поэтому, я думаю, благодаря нашей команде, нашей команде мы будем отрывать молодежь от нехороших дел, привлекать их занятием спорта, может даже не только футболу. Может, даже не только футбол, это цель всего нашего спортивного движения в городе. Ну и, естественно, я бы хотел, чтобы эти ребята приходили к нам в команду и помогали нашей команде добиваться высоких успехов. Спасибо вам, Игорь Моисеевич. Бажаю Спасибо. Та вам удачи и